37. Сейчас ребята вынесут микрофон. Давайте пока поаплодируем. Итак, поехали. Директор компании Pepsi заканчивает свой рабочий день с фразой Еще украинские вегетарианцы доказали, что сало это растение. Вишневый сад. Из детства. Парень с молочными зубами не боится ходить на разборки. Он болевшем. Мальчику с плохим поведением родители на Новый год подключили интернет от Ростелеком. Есть компромисс. кажется, любители водки сейчас очень громко поаплодируют. Определились они. Вишневый сад. Молодцы. А штрафную трубку мы хотели бы дать между двух команд. Без компромиссов и а Еще по одной шутке. По одной шутке. Без компромиссов. Афроамериканцы возмущены тем, что в шахматах всегда начинают белые. что ж, жюри, кто покидает эту сцену? У нас вопрос, а у них есть шутки еще? Ты у меня спрашиваешь? да. У вас есть шутки, ребята, еще? Есть, да? Еще по одной между бескомпромиссом и коряками. Да? Давайте смешные хотелось бы шутки. Очень тупой мальчик понял, что больше всего витаминов находится в аптеке. Спасибо. Какая из этих шуток понравилась вам больше? Кто же останется? Спасибо команде КВН без компромиссов. 0,6. 0,6 у команды КВН без компромиссов. Ну, а мы продолжаем. По две шутки. Также начинает Вишневый сад. Зимой мальчик с холодной ладошкой всегда проезжает в свою остановку. обстановки в стране Гореба. очень толстый мальчик убегая от косоглазого сторожа все равно варил всю соль и еще парень у которого нет друзей попернулся и умер один и два Бала зарабатывает команда КВН «Вишневый сад». 0,8 у коря. Спасибо большое команда. Закончен конкурс «Три отлома». Очень скоро многие эти ребята окажутся на сцене. Ну, а пока раскроем тайну нашего третьего конкурса «Стэм». Сегодня этот конкурс ребята будут играть не только составом своей команды, но и с учителем, который преподает, видимо, что-то в школе. Доклад на тему. Так звучит